Жду, когда догорит пепел. Кучу целиком жечь нельзя, тут и доски. И много. Вот треть сжег. А Петруха, он отгоняет молодого чужого петушка. Да, курочка. Наш Петька взрослый, большой. Со шпорами, да. Что такое? Вон идет ваш султан. И тоже далеко не уходит. Петя, ты его прогнал, да? Он в кресле залезла. Привет, привет. Ты молодец. Прогнал чужака, да? Молодец. Посидела в кресле, вышла. Петька, я не пойму, что она там долбит. Что она тут клюет? Не понимаю. Да, какие-то здоровые шпоры, да? Вторая зима будет для тебя, да? Да чего? Чего? Нет у меня с собой вкусняшек. Нет, видишь, нету. Нету, ничего нету. Да. Я уже вам сегодня давал. Так. Вон чужак идет к нашим курам. Петя пошел его прогонять. Целенаправленно идет.
Понял, что сейчас ему будет по башке давать. И ушел в сторону. Наш Петюха пошел пасти свою. Так, никто далеко не ушел. Че, хорошо на свободе, да? О, красотка пришла. Она же не знала, что все гуляют, да? Пускай денек теплый, хороший вечерок. На днях дождик обещают. И не один день. Да ты чё, красивый, молодец, молодец. Ты самый сильный, да. Самый сильный. Чё? Тлеет, тлеет. Ведерко взял на всякий случай. У нас ведерко не пригодится. Полью там возле калитки что-нибудь, и там цветы растут. Да, куры? Так, пока вы гуляете, батарейка не села, в шахматы поиграю. Ладно, гуляйте.